специально для Сереги сказка о братке Салтане. Три чуихи у окна мяли нитки. Нахрена? Вдруг одна из них сказала: если б круто я стояла, я б конкретно для братвы нахуячила б жратвы. Если б я была крутая, тёлка пязнула другая, шила б я прикид покруче, чем Карден и даже Гуччи. Если мне бы подфартило, третья соска говорила, буду бля для пахана, родила бы пацана. Только пасть свою закрыла, тачка к дому подкатила. И в контору входит дед, городской авторитет. Сука, шелки, да пизделись, быстро встали и оделись. Ты вот складно так звонишь, сына мне к весне родишь. Ты пойдешь ко мне в цеха обрабатывать меха, ну а ты в мой ресторан. Звать меня браток Салтан. На разборке в Магадан затулился брат Салтан. Выступает там не слабо, а беременная баба все дела ведет одна. И вот-вот родить должна. Давит жаба двух подруг, столько счастья сочке вдруг. И как раз к весне она испекает пацана. Ну, отел прошел удачно, всем башляли однозначно. Дед от этих клоунесс получает СМС. Тут, Салтан, хуйня такая, родила твоя родная, но у сына вот беда, и елда есть, и пизда. Охуел Салтан сначала, и барыг забил немало. Но походу пар спустил и ответ им запостил. Разберемся, как приеду. Ждите в пятницу к обеду. Сам он в шоке. Во дела, пидораса родила. Те бегут к жене в роддом. Все, пиздец вам с пацаном. Муж твой кинул типа мыло, говорит, чтоб клево было, он придумал заморочку. Посадить обоих в бочку и в круиз велел браткам вас отправить по морям. Хули делать? Та всплакнула, шишек клевых хапанула. Слово мужнина — закон, тут базарить не резон. В бочку хавки наложили, посадили, закоптили и пустили по Неве. Так велел Салтан братве. Тесно, душно, все в говне, чешет бочка по волне. А сынуля жрет немало, превращается в амбала. Шторм хуярит вверх и вниз, заебал такой круиз, и кричит подруга Буре. Че колбасишь так в натуре? Кинь на сушу нас, а ну, 20 баксов отстегну. И послушалась волна, ведь капуста всем нужна. Бочку на берег вкатила и тихонько отвалила. Что за остров, твою мать? Где здесь хавчика достать? Тут летят окорочка, в смысле куры табака. Ствол Салтаныч вынимает, одному в очко стреляет, запиздячил на гриле нехуевое филе. Вытер жирное ебло и пошел искать село. Вот идет через долину, видит жесткую картину. 8 беркутов крутых мочат лебедя под дых и дубинами въебало, опускают генерала. Но сынок не подкачал, всех уродов раскидал. Ну, спасибо, дорогой, без пизды должник я твой. Ты не беркутов забил, пидорасов погубил. Че по лесу лазишь, дрочишь, хочешь виллу, телок хочешь? Отвечал ему амбал. Ну, ты лебедь заебал, ясный хуй, бледей виллу, мэр со вслугу и мобилу. Я приплыл издалека, я, бля, здесь никто пока. Все отдам тебе, друган, и папаху, и наган. Будешь ты тут править балом, чем не князь с таким ебалом. В тот же день стал главным он, взял кликуху брат Гвидон. Ветер по морю хуячит, пароход крутой пиздячит, а на нем без дураков 48 челноков. Все Салтану из Стамбула пруть по 2 больших баула. Пушки с пристани стреляют, то братки ментов гоняют. Вот вошли. Салтан в джакузи, 2 мулатки, крест на пузе. Ну, здорово, мудаки, спекулянты, челноки. Где вас черти, бля, носили? Сколько денег накосили? Сколько раз пизды вам дали? Че хорошего видали? Торгаши ему в ответ: все путем, базары нет. Торговали утюгами и фальшивыми серьгами, чуть не вышел новый срок. А лежал нам путь далек. Тусовались мы в притонах у богатого Гвидона. Отвечаем, бля, народ: охуеть, чувак живет. Там пиздец, в его дворе бабки даже в конуре. Брат Салтан хуеет тихо, а ткачиха с поварихой мутят воду на постой. Ой, нашелся, бля, герой, ваш Гвидон отстой, никчема. Есть, Салтан, другая тема. Белка песни целый год лучше круга, бля, поет. Жрет орехи золотые, вот уж где дела крутые. Челноки плывут к Гвидону, отчитаться по закону. Тот про белку как узнал, генерала отыскал. Слушай, лебедь, сри как хочешь, но башку свою продрочишь, если белку не найдешь и ко мне не приведешь. Утром лебедь во дворе,